Витаю, шановные друзья. Да, кто бы спорил, Святослав посадил Володимира в Новгород своим наместником. Ибо новгородцы его об этом попросили. Старшие сыновья Ярополк с Олегом ехать туда на отрез отказались. Им было хорошо и в Руси, а рабочий дал добро и выиграл, заняв трон убитого им Ярополка. А это случилось в 978 году. Володимир долго оставался язычником. Он воевал, веселился, содержал гарем и, в общем, вел асоциальный образ жизни, как выражались по рисовке, пока не остепенился через 10 лет, а тогда крестился и женился. Это с ним случилось в час Корсинского походу, когда он захопив Херсонес, яким до него володили византийцы, східні римляне. Зрозуміло, что никто з них не гадко не мав, что посягая на святое, на будущий город, будущий русской славы, Севастополь. Чтобы не потерять Крым, а он тогда оставался единственной житницей империи, другую, Египет, он давно уже забрали арабы, император Василий Болгорабойца, внук Константина Багаринародного, того самого хрещенного батька княгини Ольги выдал замуж за ее младшего внука свою красавицу-сестру, а еще крестил. В качестве бонуса Володимир, отрымав горецкие имена и перетворився на Василя, став таким чином Тескою Шурина. Император, в свою чергу, тоже не остался в накладе. Сделка, как выражается выдающийся моральный авторитет современности и мыслитель головою Дональд Трамп, принесла ему союзное войско 6 тысяч русинов. И он немедленно отправил их мочить конкурентов. Для Византии это были смутные времена. Империю сильно штормило. А если верить церковным книгам, крещению Володемера порадував так званый испыт веры. Это Ксионс, Ребе, и молла нахваливали кожен свою веру. но мусульманство переглянувшееся владимиру многоженством было отвергнуто им из-за сухого закона иудеев он не воспринимал всерьез из-за батька, который разгромил хазарский каганат единственную иудейскую державу ты часив но аксенс ему просто не понравился без комментария иначе и быть не могло, добавлю я от себя, Владимир не страдал амнезией. Латинский обряд избрал его старший брат Ярополк. Идти по стопам убитого брата Владимир по понятным причинам не хотел и не пошел. И мы вслед за ним не пошли. В исторической перспективе я уже говорил, а сейчас повторю. Это событие стало развилкой на историческом пути Украины и Руси. По воле Володимира она приняла греческую веру вместо латинской. Это случилось за полвека до Великой Схизмы 1054 года. Христианская церковь оставалась единой. Она управлялась римским папой. Папа сидел на престоле святого Петра с ключами, переданными Петру самим Иисусом. Но были нюансы. Католики получали Библию на латыни. Но латынь это же не только Вульгата, это и другие книги, это шедевры, античные мысли. Реки, соответственно, получали септуагинту, Библию, на древнегреческом языке, что было даже круче. Кайне после походов Александра Македонского на восток стал такой себе лингва франка для всей айкумены от Индии и до ахиллесовых столпов. Но мы-то с вами пролетели мимо, получив церковно-славянский, то есть староболгарский язык. Спасибо, конечно, Кириллу с Мефодием за труды. Жаль только, что они не удосужились перевести Платона, Аристотеля, Гермеса Трисмегиста и так далее. Это сотни, если не тысячи древних книг. Их читали в католических монастырях, в российских квасили капусту. Володимир заново крестил Русь по греческому обряду в 988 году. За 22 года до этого, в 966-м, христианство латинского обряда принял Мешка, основатель польского государства, и получил от папы Иоанна XIII епископа и католичку жену Дубраву, дочь чешского князя Болеслава. Именно так уже тогда формировались границы Европейского союза, о которой мы с вами сегодня бьемся головой. Они все решаются. Брать, не брать. Или Путину скормить. Может успокоиться. Не успокоиться. Пока не подохнет. Да, отношения между странами Евросоюза и были, и остаются непростыми. Но уже тогда существовали противовесы. Главным противовесом служил папский престол. Я сейчас поясню, почему. Столицей Священной Римской империи, де-Юре, считался Рим, где сидел папа, духовный отец всех христиан. Де-факто, столицей считался Ахен. Там сидела советская власть. И эти власти конкурировали. Это были не Путин с агентом Гундяевым, и уж точно не Сталин с сидельцем Алексием чтобы не попасть под влияние франков. А с ними у поляков действительно бывало по-разному. Они сразу же обратились к папе, и он пошел навстречу. Польский епископ подчинялся напрямую Риму. Короны от папы князь Мешка, правда, не дождался, но ее все же получил его сын Болеслав. Папа дал это добро, а саму корону прислал император Аттон. Третий по счету, внук того самого Аттона первого с которым подружился наш князь Ярополк, убитый нашим же князем Володимиром Хрестителем, поскольку именно он, уроженец Волыни, сын Малуши и внук древлянского князя Мала из Искоростыня, развернул Русь лицом на восток. Тени из большой любви к сидевшему в Константинополе теске Василию. И даже не из желания завладеть его чудесной сестрой А чтобы поступить на перекор Бабушке и старшему брату У которого Владимир Отобрал буквально все И трон, и жену, и жизнь И даже ребенка В утробе матери При этом нам остается признать Расправившись с братом Володимир не посягнул на жизнь Его дитя А ведь ему ровно ничего не стоило Ее прервать У Володимира была абсолютная беспредельная власть, которой, к слову, больше не было ни у кого и никогда в Руси. Ни у его сына Ярослава Мудрого, ни у его правнука Оладымара Мономаха, ни у прямых потомков Мономаха Мстислава Гарольда Великого, Изяслава Мстиславича, Мстислава Изяславича, Романа Мстиславича и, наконец, Данилы Романовича, короля Руси. Да, такая власть спустя 200 лет была у верховного повелителя Мирянского залесья Китая Андрея Боголюбского. Но он не был русином и не имел отношения к Руси. Он на болотах строил свою, скопированную, внешне похожую, но противоположную по сути. Вот он и вел себя соответственно. Но, а наш Владимир Святославович был вам не Китай, а Андрей. Он Малюка не убил, повторяю, не ослепил, не выслал и даже не упек в монастырь на пожизненное. А вырастил, как родного сына. Летописи называют святополка Володымировичем. И это при том, что происхождение малыша было известно всем, по крайней мере, в стольном Киеве, где святополк рос и мужал. Точно принц Гамлет, только не датский, а наш, чезняный Украинский, драматично доля якого лыша нашего украинского Шекспера, когда Святополк повзрослел, Владимир Великий посадил его княжить в Туров на самый запад, фактически на польскую границу, а затем еще и женил. Для надежности, надо думать, на польской принцессе, дочери первого польского короля. Болеслава, внучки того самого Мешка, о котором мы только что говорили. Все они, разумеется, были латинянами, то есть католиками, как вероятно, и убитый Володымером Ярополк. Далее все пошло, как по сценарию сериала. Принцесса прибыла не одна, а с духовником, католическим епископом Рейнборном, который скоро сделался духовником святополка. Знаете, что я вам скажу, друзья? Если эти мои слова услышит уважаемый мною Виталий Дребныся, то раскритикуя их в шен. и буду правы, мы же доподлинно не знаем намерений Владимира Великого. Он же не вел дневник. Но, как по мне, то он намеренно искушал судьбу или подсознательно пытался восстановить справедливость. Ну а как это можно трактовать и еще? Одной рукой Володимир поддерживал своего любимца Бориса, сына Гретини Анны, племянника византийского императора. Он поставил Бориса командовать войском. Другой просто толкал светополка в объятия латинян. Вполне естественно сложился заговор. Польский король спал и видел зятя правителям Руси. Это понятно, заговорщиков скоро разоблачили. Но это точно не была ловушка, ибо Володимир Хреститель не был упырем, ни товарищем Сталиным, обожаемым на болотах, который сгубил своего первенца Якова, ни коровавым маньяком Иваном Ужасным картину у Васнецова, видели все, ни самопоровозглашенным императором Московии Петром Романовым, который своего сына запытал московиты! отчаянно пытаясь присвоить себе историю чуждой им о Руси, поставили нашему Володимиру памятник. А россияне, это не ваш типаж, мучители, где-то убийцы, палачи. Вот ваши идолы, идите и молитесь. Володимир Великий был иным. Да, Святополка уличили, только никакие оргвыводы не последовали. Вместо того, чтобы четвертовать заговорщиков, или хотя бы распять, или хотя бы головы им отрубить. Светополка с супругой посадили в Выжигородский замок под домашний арест. Кто был в тех краях, тот знает, как там красиво, а какие холмы, а какой видно Днепр. В те времена там была великокняжеская резиденция. Ха, только не кидайте меня в терновый куст. Поэтому когда Володымир Велыкий вскоре умер, а он как раз тяжело болел, Святопол преспокойно вышел из язныцы и также неторопливо занял отцовский трон. Ни киевская знать, не киевская не любимец Володымира Борис, стоявший с войском прямо под Киевом, на левом берегу, и пальцем не пошевелили, чтобы ему помешать. И, видимо, знали, кто законный наследник, и согласились и не противодействовали. Все, за исключением третьего сына Володимира Ярослава, в майбутнему мудрого. Впрочем, это уже другая история. А пока все. Дякую за увагу. Подписывайтесь на канал за бажанием. Бережите своих родных, бережите себя. Все будет Украина. Слава Украине. До побачення.